Хай, привет, граждане мои, любимые ребятушки, октябрятушки, пионеры и комсомольцы, кто кем был, а если и не были, то, то и не надо, значит. Ну так вот, что у нас тут? У нас по плану-то камин собрался очередной каминчик собрал, и вот он получился каков, вот таков получился этот, который, это все тот же камин 70-градусный. Который 70 градусов относительно, ну, относительно ватерлинии, да? Или линии горизонта там относительно. Если честно, относительно вот этого угла просто он 70 градусов. Ну, а там уже как пойдет. Ну, так вот, закончил я его. Сегодня, кстати, получается, что у нас сегодня? 10 марта 24 года. Всех женщин с праздником, с прошедшим. И мужиков тоже с 23-м. Всех с праздником. Детей, бабушек там. И внучку, и жучку тоже всех поздравляю. И даже и кошку там. У меня, кстати, кошка родила опять, ребята, сегодня. Котят. Норвежская лесная кошка, натуральная. Кому котят надо? Кому котят? Два котенка. Красивые, норвежские. По-норвежски разговаривают. Там, мяукают даже с норвежским акцентом немного. Так что вот. Ну и вот, каминчик ни долго, ни коротко занял у меня сей агрегат истопительный или отопительный занял у меня 7 рабочих дней. Один день я работал с сыном, с подсобником. Ну, сын подсобник, сын он же подсобник. Самый лучший, причем с самым лучшим подсобником работал. Так вот, 7 дней я потратил на него труда немилосердного. В основном один работал, да. Из запомнившегося, да? Из запомнившегося или из запечатлившегося в памяти. Из запечатлившегося у нас, что у нас тут получилось? Да все ништяк, вот получилось. Здесь здесь печка вообще на этом месте стояла, я не знаю, там я обозначивал, нет кому. Короче, печь тут стояла, обычная отопительная, шуровать, топить, уголь носить, золу выкидывать, вот такая печь. И получается, вот это обороты старые, вот если их посмотреть, вот так вот видно, вот идут там, а там вот был первый, второй, а вот здесь третий. И получается, я в третий оборот вмуровал свою всю тягу каминную, или как это, ну, все вот это вот все вмуровалось в третий оборот, последняя труба высокая, здесь второй этаж можно планировался строить, что ли, там, крыша здоровая, короче, как это, амбарного типа, да, называется. И получается, ну, труба 6 метров, что ли, тут? 9, да? 9 метров, нифига себе труба, да? 9 метров. Короче, тянет тут вообще за милую душу. Затопился исключительно, как вы уже могли заметить, да? Председательствующие или кто там, заседательствующие, граждане мои. Затопился хорошо. И получилось, я оборовал, вот он, вот идет, вот так идет. И здесь я внутри раз повел, как-то вот, что с фокусом-то опять. Вот, повел, и вот здесь сделал технологическое отверстие в оборотах, ну и ввел туда, и все, и пошло. Задвижку поставил, все, нашу рубцовскую, аккуратненько, чик, 30% или что там, 15, 60, не, наоборот, это 0% тяги, 15%, 60, 100. 100, да? Ну так по ГОСТу пишут, он в Талмуде, который умный, идет задвижкой, написано так. Не знаю, реагируют. А, еще и запомнил, что интересный момент. Видите, дверка закрытая. Я же обозначил в том первом видео. Дверка закрытая, никаких отверстий нет технологических для поддува здесь. Поэтому мне пришлось смороковать вот такую. О, жар. Открыл, жарко так, капец, телефон бы не сгорел. Сделал технологические отверстия, вот поддув с этой стороны, ну и соответственно вот с этой стороны поддув идет, а воздух забирает он там, ну короче не видно, вот здесь подаркой там
я сделал тоже два отверстия, провел вот так вот каналы такие небольшие здесь внутри идут. Ну и все, и сюда выходит воздух. Ну, как видно, вот для эксперимента, для чистоты эксперимента прямо в прямом эфире вот так топится. А если я закрываю, оп. Ну-ка, что изменилось? Нет? Кто что видит? Никто ничего не видит, ничего не изменилось, по-моему. Не, когда затоплял, изменяется прям. А сейчас ничего не изменяется. А изменяется, наоборот, в лучшую сторону. Она такая уже, закрываешь, она начинает, такое пламя дикое тут. Ну, короче, да, все, работает поддув исключительно. Ну и поэтому, знаете что, я думаю, ребята, за сим пойдем. Не будем долго разглагольствовать из пустого в порожнее лить. И в ступе воду толочь, да, и прочей херней заниматься, которая непотребственна нам, здравомыслящим гражданам. Ну и так что вот 70-градусный камин вам обозначен. Ну что интересно, полки, да, вот эти. Полки вот эти я сделал. Это получилось тоже под 70 градусов полка. Это, как видно, тоже под 70. Она, видите, здесь 10 сантиметров, там на уширение пошла. Плиткой кафельной все выложил. А вот это пошел уже под 90 градусов. Здесь как бы, ну, канал завел. Все, плиточкой выложил. Оп, видно? Красота, да, какая? А видишь, граждане, как батька-то может. Ну и вот. А еще интересный момент сегодня применил. Вот эти вот края плитки я закрасил специальной краской для какая-то краска для художников, там художественная картины писать. Да как хули, я ж пикассоебать, да, вот стараюсь. И вот обычно маркером каким-то я там красил какой-то всякой фигней, а тут специально купил краску художественную, кисть из какой-то синтетическую, короче, или из жопы черта там, я не знаю, с чего сделано там. С кончика хвоста черта, вот, сделана была кисть. Специальная для особых одаренных художников, каким я являюсь. Поэтому вот так вот и получилось. Ну и все. Поэтому, граждане-то, дорогие мои ребятушечки-то, строго не судите. Ну и, да, как это называется-то, забыл. Короче, ладно, строго не судите. И все, что мог, то сделал, все показал. За сим пойдем. Давайте всем благ жизненных там, ну и все, чтобы сыто пьяно там, ну, как сами знаете, короче, чтобы жилось все четко, ровно и красиво. Давайте, всем пока, до следующих встреч. А следующие встречи будут уже очень скоро. Ждите, там, пишите комментарии, там, лайки, подписки, там, все вот эти вот, всю эту дрочь эту интернетную всю эту, короче, применяйте, там, если кто ничего не знает, там, посмотрите другие ролики, там все расскажут, как надо лайки и подписки ставить. Я не особо умеющий. Ну ладно, говорить такие вещи я имею в виду. Давайте это. Всем пока, пока-пока. Увидимся, услышимся, спишемся, считаемся. Все.